На минувшей неделе городской голова Днепропетровска продолжал спасать трамваи. Строгий выговор получил профильный заместитель мэра, а директор предприятия «Днепропетровский электротранспорт» и вовсе покинул свой пост. Формальный повод для таких репрессий – обледенение трамвайных путей. В действительности это начало борьбы за кресло городского головы. Как поссорились Иван Иванович и Загид Геннадьевич в нашем следующем сюжете. Дата местных выборов еще не определена, но борьбой за мэрское кресло уже запахло. На очередной сессии противостояния тяжеловесов сцепились. Выясняют, кто Вася, это просудебного исполнителя, присутствующего в зале по одному из вопросов повестки дня, и кто на Васю вообще не похож. Загид Геннадьевич, если он, проще, он дядя Вася, вы тогда кто? Ну вы вообще представляете, что вы говорите? Это представитель государства исполнительной службы. По требованию исполнительной службы я вношу, как, как городской голова, имею право носить. Ну вот, я не дядя Вася. Среди недавних событий – увольнение директора коммунального предприятия «Горэлектротранспорт» и строгий выговор транспортному заму Олегу Хмельницкому, ставленнику депутатского большинства и соратнику Загида Краснова. Я это не комментирую. Это решение городского головы, и я эти решения не комментирую. Поводом для таких разборок стала остановка электротранспорта, вопреки всем уверениям городских властей. Трамвайные маршруты номер 9, 12 и 16 оказались в ледяных капканах. Причем на непростительно, говорят эксперты, долгое время. Я вожу он ребенка в сад, так это вообще ужас. Это невозможно доехать. Не... Тут переполненные маршрутки идут, а тут пока дождешься, так вообще невозможно. Заплатить за маршрутку 2 гривны туда и обратно не у каждого есть. Это великое благо было наш трамвай. Великое благо уже давно положено на лопатки. Городской электротранспорт скорее мертв, чем жив. Денег не хватает на зарплату сотрудников, не говоря о развитии предприятия. Что разорило электротранспорт, все пытались понять стоящие у руля депутаты. Как водится, больную голову, нашли. Очень много видов льготников, которые могут бесплатно пользоваться электротранспортом, и это все должно покрываться центрального бюджета. Госбюджетная дырка от Бублика для всех городов Украины одинакова. Тем не менее, в Донецке, Харькове и Одессе для обновления подвижного состава деньги нашли. В Днюхопетровске о спасении электротранспорта только говорят. На протяжении уже пяти лет ничего не покупается. Только в 2006 году было приобретено несколько троллейбусов. И все, и больше ничего не делается в этом направлении. А собственно, зачем что-то делать? Платежеспособных пассажиров пересадили в маршрутное такси. В раритетных трамваях и троллейбусах остались никому не выгодные пенсионеры-льготники. Главным как бы уничтожающим звеном в работе электрического транспорта именно является введение маршруток. Причем больше всех среди городов Украины в Днепропетровске больше всех введено маршруток. И, конечно же, они оккупировали наши все маршруты троллейбусные в основном и перевозят только платных пассажиров. Новый старый директор предприятия Владимир Карпенко сетует не по-честному, к тому же в разрез с общественными интересами маршруты авто и электротранспорта в Днепропетровске не дополняют друг друга, а попросту дублируют. В конкурентной борьбе за пассажиропоток побеждает сильнейший, вернее, пролоббированный. А почему нет? Ведь дружбу за деньги, в отличие от продажной любви, называют не проституцией, а бизнесом. А вы посмотрите, кто входит в состав тендерной комиссии. И вам все станет ясно. А потом посмотрите, возьмите, поинтересуйтесь. А чьи же это маршруты? Ходят туда, сюда, параллельно электрическому транспорту. И вам все станет ясно. Те люди, которые работают и владеет этими маршрутами такси, они еще распределяют маршруты. Ну а как я вдруг себя могу обделить? Да Боже упаси. Денег у электротранспорта нет и ниоткуда им взяться. Об этом не то что позаботятся. Просто не будут мешать ставленники депутатского большинства, которые курируют транспортные вопросы. Почему плохое такое слово умирает электротранспорт, да, электр, деградирует? По причине его постоянного недофинансирования. Поэтому, если электротранспорт недофинансируется, значит он дает преференции другим видам транспорта заполнить эту нишу. Вот и вся городская транспортная политика стихийное бедствие, да еще в период расшатывания мэрского кресла только оголила проблему. Потому поводом для отставки каждого последующего, даже очень опытного руководителя коммунального предприятия, может стать все, что угодно. А так получается, что мы перекладываем с одной головы на другую голову, увольняем, принимаем заявления и увольняем людей, ставим старых, как говорится, старых новых директоров коммунального предприятия. Но если мы сейчас пройдемся с вами и исследуем все, что касается нашей электротранспортной ветки, то мы посмотрим, в каком состоянии она находится. Похоже, больной, вокруг которого создают шум заботливые чиновники, продолжает тихо умирать. Пришедшая на смену морозом и снегопадом оттепель, девятый трамвай так и не оживила. Чуть-чуть вода, вот, вот так все, трамваи не ходят. Рельсы просели, сто лет недавно все, все. Наталья Светлова, Александр Лянкевич, студия «Акцент медиа».